птички. Послушайте эту природу. Утром море более чистое. Ну, в принципе, здесь чистое, в отличие от Сочи. Но утром вообще границ не видно, где земля, где вода. Разные таблички на деревьях предостерегают гостей курорта беречь природу. Вот смотрите, дерево упало. В этом лесу грибов нет. Ну, в принципе, здесь за все лето и дождей-то не было. Вот мы приехали в начале сентября и привезли им дожди. Вчера полдня шел дождь. Кстати, после него, может, и вылезет что-то. Ну вот мы уже подходим к морю. А он оно виднеется. Сейчас пройду по своей старой дорожке, где обычно мы спускаемся. Да, море неспокойное. Так надеюсь, что утром оно будет как зеркало. Ну что ж, будем радоваться и этому. Смотрим, сколько народу мало, в основном рыбаки. Здесь тоже. Вот чем хороши пляжи Абхазии, что здесь есть где уединиться. Так, ну здесь, наверное, остановимся. Я взяла вот такой стульчик. Рюкзачок. Солнышко встает. Здесь поворот берега идет. Вниз дойти через лес на другую часть города очень легко. Я однажды заблудилась и вышла вообще за 5 километров отсюда. А там городской пляж вдалеке. Лежаки, беседочки. Ну, проверяем прозрачность моря. Чтобы не унесло. Наплавал.
Что? Лови. Все, через несколько часов уезжаем. Спасибо тебе, что нас встретил.